Если каждый человек на кусочке своей земли сделал бы все, что он может, как прекрасна была бы земля наша, сказал русский классик Антон Павлович Чехов. Именно каждый человек, цепляясь я за последние слова эпиграфа, каждый, значит, и я. Ведь в жизни, как на шахматной доске, белое сменяется черным, день ночью, лето зимой. Кажется, что тьма поглотила мир, что до рассвета еще совсем далеко, а до лета целая пропасть. Ты ищешь что-то в кромешной темноте, но все тщетно. Шахматная доска для тебя, как замкнутый лабиринт. Ты ходишь, прекрасно осознавая, что уже не выберешься. А если кричать, то в ответ одно эхо. Но проходит время, и ты понимаешь, что сам заглушил свет. Зачем? И только вера в себя, в любимое дело, преданность призванию позволяет найти выход, дождаться первого луча солнца, где темнота сменится светом, а черное – белым. И только сейчас осознаешь, что значит быть бесконечно преданным великой науке, рождению человеческой души. День сменяет ночь. И в который раз я ловлю свой разум на мысли, готова ли я гореть до конца, готова ли зажечь огонь в окружающих сердцах, готова ли ждать, понимать и прощать, не терять внутренние переживания, тончайшие оттенки эмоций и мимолетных настроений, ценить время маленькими шагами, но с огромным желанием я поднимаю на пьедестал атмосферы уважения. Ведь жизнь, как шахматы, пока проанализируешь всевозможные варианты, может кончиться время, и партия проиграна. А я не согласна проигрывать. Все меняется в мире. Не измены, только истины. Только полосы. Те, что черные, те, что белые. Что наша жизнь? Суета, забота, уроки, конкурсы, проекты. И снова суета. А я стою на перекрестке и думаю, что это? Шахматная доска? Или плоскость оси ординат? Нет, в моем воображении жизнь – это сфера. Бесконечная, идеальная, совершенная. А конкурс – это всего лишь игра. Игра, где нет победивших и нет побежденных. Это огромный творческий путь самопознания, самосовершенствования, передачи опыта. Бесконечный путь, пусть гнется, но все-таки славно. Богаче, чем все принцы и все короли. Просто подари мне один только взгляд. И я сразу сказочно стану богат. Богаче, чем все принцы и все короли.